Всем доброго дня, в эфире северокорейское новостное агентство «Ветер Чурчхе». Ну да, те самые азиаты, которые читают новости на публику. Твою мать. Владимир Зеленский может уйти с поста на этой неделе. Так заявил депутат Верховной Рады Некий Дмитрук. Ой, а что случилось? Вся коррупция, нажраться не мог. Европейский Центробанк не дал Зеленскому кредит под обеспечение российских активов. Однако сами европейцы весьма милитаристски настроены. Что, опять дранг на Остин? Нет, скорее брюссельский халифат. О, забыли, как стенка ГДРовская выглядит. Trag mich fort, mein wilder Fluss. Не нравится мне все это. Отставить панику. Россия стояла и стоять будет. Отсюда, сестры. Империум диктует свою непреклонную волю всему сектору. Может, бахнем? Обязательно бахнем. И не раз. Весь сектор в труху. Но потом. Ну а вы не забывайте подписываться на наш скромный новостной канал. Именно тут мы объясняем все мировые процессы. Попросили написать объяснительную, я, написал. Ну, в центре я, и я, кругом виноват. Ну и как не откроешь интернет, там одна Долина. Долина то, Долина сё. В общем, Долина и общество обмениваются ударами. Друзья, всем привет. Иду с концерта Ларисы Долиной. Но хотел бы вернуть денежные средства, так как билеты, скорее всего, я покупал под воздействием мошенников. Пожалуйста, примите меры. Со старушками отдельная песня, это как будто организация целая. Видимо, они координируют свои действия по картинкам из WhatsApp. Командующий Долина замполит Гузеева. А где в этой ситуации деды? Ну, кого они под землю загнали, кто-то мигрировал и живет под прикрытием. Йогурт идет после грусти, тоски и опыт. Страдания, печаль с клубничным оттенком, а ты опять уходишь зачем-то. Кстати, новость: Ларису Долину пригласили в Госдуму для обсуждения проблем со сделками на вторичке. Суд решил. Блондинка получает квартиру назад и оставляет себе все 105 миллионов. Ваша честь, но я же осталась на улице и без гроша. Тихо! Вот, мадам, вам еще 3 миллиона бонусом за стресс. Дело закрыто. Что? Так это триумвират. Госдума, Долина и АвтоВАЗ. Вон, смотри, как они между собой взаимодействуют. Меня лично жуть берет, когда знаю, что где-то рядом тут ходит Лариса Александровна Кудельман. Что ты видишь за окном? Я вижу дома. А я уже насчитал 9 возможностей сделать бабки, пока мы проезжали 5 кварталов. Если ты научишься, как я, распознавать возможности, то сможешь быстро подняться и начать по-настоящему работать на меня. Если я такой стану, тут же отдайте меня в богадельню. А есть какие-то первичные признаки? Знаете, как тяжело, когда у тебя стройка, а голоса в твоей голове говорят: нам нужна коза. Бетон, металл, работа. Какая коза? Моя первая коза, ребята. Ну и еще и путешествовавший с утра с полуприцепом. И опять же эти самые картинки. Коли она шлет, да конечно. Человекоподобный робот все-таки выстрелил в живого человека. Правда, сказать, что его очень долго донимали и предложили поиграть в ролевые игры. Ну что я вам могу сказать? Человечество обречено. Нас спасет только Мессия. Отставить, а то сейчас шарлатанов набежит, которые из смородины и дрожжей делают шато Брильон и ходят по воде. С причала рыбачил апостол Андрей, спаситель ходил по воде. И Андрей доставал из воды пескарей, спаситель погибших людей. В некоторых онлайн-кинотеатрах перед включением фильмов про Гарри Поттера стали призывать не смотреть про волшебников, а залезть под одеяло и начать заниматься магией там.
Ой, да бесполезно. Они там все child-free и не на том факультете учились. О погоде. Я категорически отказываюсь про такую погоду рассказывать. В Санкт-Петербурге за ноябрь дождь не шел всего лишь 2 дня, и то потому, что шел снег. Давайте выписывайте мне путевку в Китай, ну или на крайний случай в Тунис. О, не, редакция не потянет. Муж спрашивает, что тебе подарить на Новый год, да? А у меня уже 4 года, 2 желания, да? Я подошла ответственно к этому вопросу, взвесила все за и плюсы. Смотрите, я написала. Первое, путевка в Таиланд на всю семью, либо путевка в психиатрический диспансер. Таиланд. Плюсы, море, вкусная еда, тепло, да, само собой. Минусы, муж, дети, новые паспорта, возня с документами, дороговато, да, ладно. Путевка в психиатрический диспансер. Плюсы, бесплатно, 6-разовое питание, процедуры, можно дневной сон, все добрые, можно с собой взять кота. Я позвонила, узнала, можно. Минусы, минусов нет, понимаете? Минусов нет. Вы бы что выбрали? Вот у меня брат двоюродный у себя в деревне отдыхает. Он там алкоголизмом страдает. Не, это родня страдает, а он наслаждается. Ну а под конец у нас небольшое видео о том, как просто стать счастливым. Ой, это кто такой? Ну что ты держишь? Отпусти. Это вы где такое чудо взяли? Это кто такой? Это что за красавчик? Вы где взяли такое чудо? Мама. Вы чё? Это наша? Да. Это теперь наша собака? Да. И как эту собаку зовут? Принц Чарминг. Что? Что за чудо такое? О, моя мечта сбылась. Что за чудо? Как тебя зовут, красавец? Мальчик? Мальчик. У нас теперь есть собака? Да. Надо Насте сказать спасибо. Настя? Настя. А это куда она взяла? Ну вот мы провернули это за месяц. Охренеть! Блядь, теперь, да? За уши, за голову пока не трогай. Еще это. Боже, это что за чудо такое? О, я сейчас расплачусь. Ты будешь моим другом теперь? Не моя душа.